Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І в наступні хвилини у нас студії народний депутат України Олександр Пресман. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня, пане Олександре. Насамперед розпочнемо з того, що ви обиралися в Одеській області, і знаємо, що Одеська область вона специфічна, тому що дуже багато російськомовного населення проживає в цьому регіоні. Якщо згадати події, які відбувалися вже на півострові в Криму, ми пам'ятаємо позиція. Російської влади, що треба захищати російськомовне населення в автономії. От, як ви вважаєте, чи ця ситуація може повторитися, зокрема, в Одеській області? От ви спілкувалися своїми виборцями, які виборці в настрої на сьогодні. Ви абсолютно праві. прави. Ситуації не повинні взагалі виникати в Україні. Цю ситуацію однозначно спровоцирував закон Калісниченко-Ківалова. законов таких провокаций которые направлены именно на русскоязычное население делать нельзя это ошибка которую наверное признали и спасибо исполняющему обязанности президента Александру Владимировичу Турчинову, что он вовремя не подписал этот закон. И только, наверное, благодаря этой ситуации немножко снивелировалась обстановка в Одесской области. Mm. Все-таки мы смогли людям объяснить, что... Не будут. Ни в каком виде. Как-то, возможно, как, как говорит на русском языке, уничтожены, особенно имея как бы такие какие-то нападки наших коллег парламентариев. Аталия, Я очень на это рассчитываю. Взагалі законы Кивалова Крисниченко, сколько вы его задали, он працювал в вашей области нет? Он не просто працювал. Мы я еще в будущем депутатом областного совета мы не имеем юридического какого-то статуса как люди, которые издают законы, но мы его подтвердили на сессии областного совета. Тоже возникали какие-то вопросы. Я был народным, я был тогда депутатом областного совета от маленького 63-го округа Фрунзовка. Это сегодня, так сказать, который входит в большой 139 й округ. Но я пришел к людям сегодня округ, он очень неоднородный. Сегодня это достаточно русскоговорящий, это город Южный. Это город, которому исполнилось 35 лет. Но там очень много есть переселенцев Западной Украины, которые точно так же, так сказать, разговаривают на украинском языке. Но в основном, в основном, это те люди, которые создавали химическую промышленность Украины. Химическая промышленность Украины, руководитель предприятия, это припортовый завод, который сегодня, наверное, остановился, Опять-таки, благодаря, в кавычках, слову, такой неразумной политике вместе, так сказать, наши дипломаты, русские дипломаты. Но ну вот, слава Богу, вчера произошла какая-то первая встреча. Гигант отрасли, который, в общем-то, является, наверное, образующим, бюджетообразующим предприятием Одесской области, а может быть, и всей страны, флагман. Проблема. Пане Олександр, як Вы, особисто сприйняли заяву премьер-министра Украины Арсения Цинюка, что що... А след за Крымом может быть и Одесская область. Вы знаете, много, много заяв, это паника. Это паника в семьях. Это пани... Особенно сегодня э, Приднестровье – это основа моего округа. Это сегодня и Езиповка, и Павловка, и э, Великоплоская, и Гребеник. Вы знаете, э, опять-таки, будучи депутатом э, областного совета, была и сейчас уже, будучи членом бюджетного комитета, главой подкомитета державных выдатков, мы наоборот развивали пограничное сотрудничество, мы вкладывали деньги. Мы вместе с Николаем Михайловичем Литвиным открыли пункт пропуска Гребенник. Шикарно. Есть семьи приднестровцев, это те же наши украинские граждане, которые сегодня получили паспорта непризнанной республики. Но это родственные души. Мы специально открыли пункт пропуска, который работает 24 часа в сутки. И когда сегодня Арсений Петрович, ну, мне кажется, на мой взгляд, абсолютно адекватный премьер-министр страны, который своим примером отображает, ну, наверное, максимум демократии, которая может быть сегодня примером, с него, наверное, должны брать пример все те люди, которые у него работают. К сожалению, они так пока, так сказать, за ним не поступают, но я думаю, он их как бы научит демократии, в правильном смысле этого слова. Но такие вещи Арсению Петровичу делать нельзя. Почему? Потому что это паника. Люди хронически сегодня боятся ситуации, в которой есть. Нельзя такие вещи делать. Ситуация на кордонах, Вот за вашими данными, она на сегодня контролирована, потому что час в час мы слышим, что из Схидного кордона, из, из, в и в Одесской области, сегодня. провокаторы едут до Украины. Провокаторов очень много, и я сегодня благодарен пограничной службе, которая как раз и работает сегодня на Приднестровской границе. Есть такой, я говорил о Литвине, я говорю сегодня о Мишаковском, есть такой генерал, который, скажем так, закрывает, можно сказать, своим подразделением сегодня всю полосу Приднестровья, который спит в кабинете, я с ним общался как раз и после заявления Арсения Петровича. Я хочу сегодня сказать о том, что э, министром обороны, исполняющим обязанности, назначен генерал-полковник Коваль, который точно так же вышел из среды военных, но служил при кордонных войсках. Эту кандидатуру поддержал э, для меня авторитетный друг, коллега наш, народный депутат Украины. Сегодня это помощник Турчинова Александр Иванович Кузьмук, генерал армии. И когда его представляли, Александр Иванович был для меня тем, так сказать, основой авторитетного мнения, и мы проголосовали за Коваля. Человек военный, пограничный, который сегодня возглавил министерство. Такое впечатление, что в Одессе только были адмиралы, э, в... извините, только в Украине были только все адмиралы. Один адмирал предал, второй адмирал, ну, наверное, адмирал есть адмирал. Я очень рассчитываю на то, что генерал Коваль справится с той поставленной задачей, которую поставил исполняющий обязанность президента, главнокомандующий Турчинов Александр угу. Я очень на это рассчитываю. Но мы чули думки народных депутатов с приводу неполитичности пана Коваля. Это аргумент был для вас, когда вы голосовали? Для меня, откровенно говорю, повторюсь, я не хочу делать кому-то каких-то реклам. Я со всеми депутатами стараюсь быть как бы в толерантных отношениях. Для меня думка моего старшего товарища Александра Кузьмуха и явилась, так сказать, решающей. Александров... Не всегда, не всегда, не всегда нужно говорить политичной и неполитичной. Это пусть время пройдет. Вы знаете, вот сегодняшним днем то, что сегодня происходит, и то, что мы видим сегодняшние те события, которые происходят, э, власть это такой лакмус для людей, который… люди с ними справляются. И я вижу вот сегодняшнее выступление Палыцы в парламенте. Это как раз именно говорится о власти. і якісь там почались, якби как бы, непонятні для мене речі. Вдруг Турчинов, якби, как бы, так сказать, поставив вопрос о снятии себя с должности. Поэтому в любом назначении присутствует политика. Давайте повернемся знову до вашего округа. В колишні військові містечки, знаєте, чи мало їх на території Одеської області, зараз стоїть питання про про переддислокації військових, їхніх родин. Одеська область готова розміщувати і надавати помешкання для цих родин військовослужбовців розграблені містечки. разграблены городки. И в тот момент, когда их грабили, их не передали местным советам. Я э, в округе нахожусь на протяжении уже четырех лет. Начинал с областного, сегодня нахожусь. Есть у нас гвардейская, есть у нас лиманская, есть у нас раздельная. Это все заброшенные части бывших военных частей. Говорили: передайте на на Советы. Сохранили бы хоть какие-то общежития. Может быть, кого-то поселили сегодня бы выстрелили. Сохранили столовые. Все сегодня разграбили. Потому что земля была номер один вопросом. Потому что вся страна, вся Одесская область торговала землей. А швидко видно в этой местечках не удастся. Их надо построить заново. Я вас приглашаю в область. Мы с вами проинспектируем вместе эти. За, есть сегодня правда, можно сказать, о том, что в раздельно есть военный городок. Но, но уже сегодня трубы, которые подведены к этому городку, начинают вырезать и сдавать на металл. Mm. Ведь mm. сам по себе городок должна быть город инфраструктура. Там должно быть тепло, вода, канализация. Люди mm. должны жить не в свинарниках. Мы же переезжаем сегодня каким количеством армии. Пане Олександре, зараз дуже високі вимоги до нової влади, до людей, які представляють і органи місцевого самоврядування, і є виконавчими структурами, і губернатори, які є керівниками облдержадміністрації, в Одесі новий керівник. Які вимоги громада ставить перед ним на сьогодні? І так само яка ваша позиція щодо виборів, які відбудуться в Одесі 25 травня, заплановані? Якщо ми говоримо о Одессе, городе Одессе, то выборы будут еще и президента. Вы знаете, я, я член партии регионов, я ожидаю съезд, который должен пройти 29 числа. Это уже, к сожалению, третий раз мы как бы его ожидаем. Я надеюсь, что он пройдет. Я однозначно буду поддерживать представителя, которого, представителя партии регионов, которого будет поддерживать съезд в формате первого тура на выборах. Ну, а потом, как бы, по ситуации, которая произойдет в стране. Выйдет наш представитель, Буду поддерживать его во втором туре. Но разумный смысл должен победить. Украину должен возглавить украинский президент. Именно украинский. Украинский. Украинский президент. То, что касается выборов мэра города Одессы. Здесь тоже. Здесь одессит Геннадий Труханов. И человек, который долгие годы возглавлял Одессу как мэр Эдуард Бурлиц. Знаете, странно человек находится в парламенте. Вот, знаете, тут какие-то амбиции, видимо, Эдуард Йосича должны, так сказать, все-таки... Его толкают, наверное, на выборы, потому что предыдущий мэр, видимо, не совсем правильно, адекватно себя, ну, достаточно как бы неадекватно себя вел по отношению к, так сказать, к человеку, который много сделал для города. Но сегодня есть Одессит. Сегодня есть молодой взгляд на эти вещи. Я буду поддерживать Труханова. Ще одне питання до вас відносно так само позиції органів місцевого самоврядування щодо контрольованості ситуації взагалі в регіонах. Так звані на сьогодні активно працюють самооборонці, які насправді як такими не є. Як навести порядок з точки зору законодавства? Можливо, рішення парламенту потребує ця ситуація? А, ви знаєте, я постійно навчаюся, спілкуваю... я не спілкуюся з губернатором. Ну, так вийшло, що от після того, що змінився губернатор Матвійчук в Одеській області. Был следующий губернатор, это, кстати, был ну, представитель партии регионов. У меня не сложили с ним отношения изначально. С Владимиром Немировским я знаком, безусловно, в Одесса, не такой большой город. Но все те вещи, которые он делает, я их полностью приветствую. В отношении сепаратизма сепаратизма нет. Есть какие-то, так сказать, попытки, но опять-таки... Арестовали Каурова. Но этот человек никому, ну он не, не, не сепаратист. Он русский человек, православный, 0,0. Арестовали парня, который, в общем-то, наве... арестовали Альфа, это все-таки как бы подразделение. Я не даю оценку правоохранительным органам. Но не надо создавать проблему. Арестовали Антона, вышел Артем с мамой и какие-то вещи. Зачем? Сегодня не было ни захвата помещений, ни захвата служб никаких. Ну, видимо, пану Наливайченко, так сказать, есть чем заниматься, и поэтому он занимается этим. Когда у нас на границе начались какие-то проблемы, я позвонил. Мне дали телефон, ребята судара. Я позвонил. Это был вечер, это было уже где-то полдесятого вечера, потому что на границе началась проблема. И я видел какие-то перемещения, но опять-таки у меня 175 тысяч выборцев. 45 даже так сказать проголосовали за партию где-то больше 50 за меня, поэтому люди мне звонят имеют свой мой мобильный телефон. Я пытался объясниться, но Валентин Александрович, я ее написал это прессман, возьмите пожалуйста трубочку, мне надо посоветоваться, потому что как раз вот граница Кучурган, и то, что проходит дальше, как бы имело напряжение. Я думал, как бы учитывая наши уже неплохие отношения в парламенте, я uh -huh. так считал, но к сожалению у меня не было обратной связи. Что я хочу сказать, вот вы говорите о том, что нужно объединять страну не должно быть сегодня ничего кроме объединения вот это объединение страны должна быть какая-то цель ну, uh -huh. к чему-то мы должны идти мое мнение безусловно одесса это непростой это такой разночтенный такой регион и обязательно должна пройти децентрализация власти мы должны пойти на централизацию власти для того чтобы дать возможность местным советам проявить себя. Чтобы не говорили, вот опять-таки, идет разговор о том, что забрали, поделили в Киеве и какими-то субвенциями. Я вчера слышал эту передачу, там, где выступал э, и вице-премьер-министр, и губернатор области. Mm -hmm. И я видел, какая была, так сказать, ну, не, не, не между собой, но в целом. Нужно четко понимать, есть сегодня никаких референдумов, никаких референдумов. Это незаконные действия, это какие-то вещи, которые разъединяют нашу страну. Нужно четко. Сегодня есть действующая власть. Она сегодня может взять на себя ответственность. Она должна взять на себя ответственность. Мы народные депутаты всей страны. Я не народный депутат. Да, Меня избрали 139 округ. Но мы народные депутаты Украины. Поэтому мы должны быть ответственны в целом за Украину. Еще одно запитание. Дуже коротко. Чи встигне цей парламент сьомого скликання ухвалити адмінреформу децентралізацію влади, як ви сказали, оскільки сьогодні <кій> чули, що вже в жовтні треба проводити перевибори. Тезово боку? Якщо у нас є бажання окончательно розвалити страну у тих людей, які сьогодні щось рішають, пусть проводять вибори в жовтні. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Олександр Пресман. Залишайтеся с нами. До побачення.